Здравствуйте. Давно не было видосов, я себя заставил наконец-таки записать. Ну как я? Сегодня в гостях у нас вот такой вот красавец. Это InMotion V14. Это колесо когда-то было моим. Потом мне его купил друг, и вот он на нем катался. Получается, где-то 1,5 года, наверное. Это видео будет помимо беглого обзора на него, но и решение будем сегодня принимать по одной из проблем. Как показало, многие, колеса, ну не прям многие, но есть какие-то V14, у которых происходит одна и та же проблема. Я бы сказал, это систематическая такая болячка у некоторых V14. Идет стук в педаль или в левую, или в правую. Получается, проблема в том, что у него вываливается нижний башенг. Если на том же типа Бигоди, там Т4, Мастер, ET Max и все остальное, у них башенг закреплен потайным, шестигранником. Он поджимает кольцо башенга и не дает ему вывалиться. Тут же это не реализовано вообще никак. Давайте пробежимся быстренько по колесику. Это у нас V14 Adventure, так сказать. Он, видите, на черных крышечках. Изначально, если с завода черные крышечки, означает, что он идет на 50S элементах. Есть же еще версия на ГБ элементах, они оранжевые идут крышечки. Но сами крышки можно докупить на том же Алиэкспрессе, они прям дуром их продаются, их целая гора. Есть также еще обвес бело-синий-красный, то есть можно поменять вот эти вот подушечки, ручки, заднюю, переднюю. Получается, он будет такого бело-синего-красного расцветки. Сейчас иногда проскакивает в видосике информация, что в таком расцветке будет V14 Pro. Ну, я не знаю, насколько это правдивая информация. Из допиливаний здесь стоят упоры-шарки, которые в комплекте здесь хозяину не очень нравились. Хотя я ездил на них, было не проблема. Напечатаны бамперочки. Просто вот для вида черепушки. Ну, не знаю, Сереге нравится. Здесь также есть защита бамперов, аккумуляторов, углов, свесов. У того же Бигода этого нету. Есть еще второй комплект вот таких крышечек, которые можно поставить назад. То есть, если вам не нужна, например, задняя подставка, вы ее откручиваете, и с завода предусмотрено, что вот такие комплект заглушек идет в комплекте. Можете их сюда прикрутить, и они будут защищать аккумуляторы сзади и снизу. Здесь уже установлен, получается, черная пружина. Амортизатор такой же, как и должен быть. Получается, черная пружина у нас на 500-650 ЛБС. Она более мягкая, чем та, которая идет с завода сразу. Белая пружина, она гораздо жестче. Здесь также из допиливаний установлена кайфовая сидушка от Mono Customizer. Да, удовольствие не дешевое. По-моему, данная сидушка вышла 11 тысяч. Но она прям дает комфорт при езде сидя, прям немыслимо. Есть, сейчас скажут некоторые, что есть печатная сидушка. Печатная сидушка тоже на нем есть. Была вместе с этим колесом у меня. Но она, она хоть и с ТПУ, но она все равно дубовая. При более низких температурах это превращается в пытку, а не езду сидя. Габарит задний установлен вроде в виде просто прямоугольника дальше. И Mono Customizer как нашел выход из этой ситуации. Данная вот эта стекляшка, оргстекло, у него есть ребрышки. И она стоит, сидушка, по факту фара стоит сзади вот на этом уровне. И через оргстекло она засвечивается и видно, то есть прям вот очень хорошо вот этот стоп-сигнал ваш. Так, давайте сейчас мы пробежимся по характеристикам бегло. Мотор у нас здесь 18 дюймов, так называемый. Он, диаметр как у Т4 Pro, у Т4 Max и просто у Т4. Мотор здесь у нас 4 киловатта. В пике отдает до 9 киловатт, но, наверное, кратковременно можно-то и больше. Аккумулятор 2300 ватт-часов при 135 вольтах.
что по пробегу хватает километров, наверное, если где-то чуть-чуть поднавалить, чуть-чуть пенсить, наверное, километров, наверное, где-то на 70 можно его растянуть. И данное колесо изначально, вот Серега, друг мой, катался на нем, она его вполне устраивала по пробегу, но со временем он начал больше кататься, подучил, так сказать, свой, немножко скиллуху поднял, и тем самым ему пробегу уже стало не хватать. Так, спереди у нас вот такая фара, она с ходовым огнем, она подсвечивается, вот это колечко, даже когда фара выключена, чтобы вас было лучше видно. Некоторые делают какой тюнинг, выпаивают вот эти белые светодиоды, впаивают туда зеленые, синие, красные, то есть прям очень красиво смотрится. Так, по органам управления. Ручка вот эта передняя, когда особенно у вас, то есть вот моя рука в данный момент, вот сейчас я ее схватил, и все, уже места почти нету. Она немножко неудобна. Есть в той же группе по V14 я видел, есть человек, который сделал две или три модели передних ручек, которые вытянуты вперед, потом даже под Bluetooth колонку с отверстием под JBL. Так что вполне себе, короче, тюнинг есть, но не так сказать, чтобы много на него. Давайте сейчас попробую продемонстрировать ту самую проблему, про которую я говорил. Сейчас я поставлю камеру на штатив. Так. И продемонстрирую, что является проблемой здесь. Не люблю я вот эту одну кнопку на нем. Да, кстати, по поводу дисплея. Здесь наклеена бронепленка. Можно видеть режим езды, заряд аккумулятора, спидометр. И также, если, например, какая-то неисправность, здесь горит красный восклицательный знак. Почему я про это знаю? Потому что на этом колесе с завода изначально была бракована одна батарея. И какое-то время это колесо ездило на 3 батареях, пока с Китая прислали по гарантии 4-ю батарею. По-моему, была передняя левая неисправная батарея. И, например, к чему я это? То есть сейчас заряд 76%. Когда если отключить одну батарею, даже он будет 100% заряжен, так как он не увидит ее, он будет показывать 75% заряда. Если отключить вторую, он будет показывать 50% заряда. Просто у нас был случай на Svet Apex. У нас, короче, произошел какой-то системный сбой, и отвалилась целая батарея, короче, половина. Притом колесо показывало, что 100% заряда, даже если ты отключаешь батарею, одну половину полностью, он все равно показывает 100% заряда. И также с другой стороны. Поэтому вот в этом плане у InMotion мне понравилась вот эта реализация, что если отвалилась одна батарея, дальше 75% у вас колесо не покажет, что она заряжается. Давайте сейчас... кстати, вот горит линза, рамочка, вот ходовой огонь. Сейчас попробуем мы нащупать вот эту болячку, про которую я говорил. Вот. Идет стук прямо в левую педаль. В правую вообще туда типа какие-то отголоски доносятся. Значит, будем мы его сегодня вскрывать. Мы уже пробовали решить эту проблему на ходу, так сказать, когда это начало происходить. Мы думали, что, возможно, что-то в ручке происходит. Она уже заныкана здесь в трубу, в направляющую, как и на бигоде. Но нет, мы полностью вытаскивали ручки, сток все равно продолжается. Ручка, кстати, здесь спрятана вот под сидушку. Тоже довольно-таки хлипенькая, немножко болтается. Ну, в принципе, как и на всех колесах. Здесь никто не претендует на охрененное качество. Также у нас здесь сверху находится 2 порта зарядки. Можно заливать 2 зарядниками. Я точно не могу утверждать. По-моему, если я не ошибаюсь, у него стоковая зарядка идет 5-амперная. То есть 2, например, 5-амперными зарядками можно будет залить гораздо больше. Ну, быстрее. Но не помню точно, у какого-то колеса было, по-моему, 3 ампера. Я путаю с V14, оно или не оно. Также у меня сейчас вот идет здесь принтер. Идет калибровка педов. Вот такой пластик для него.
будет печататься защита на педальке. Есть очень интересная моделька, которую хочу сюда напечатать. Так, ну, давайте, следующее включение будет, когда я начну его разбирать.